служении каждого священника есть 4 основополагающие силы. Это архиерей, это народ, паства его, это его образование и духовность. И правильный баланс между этими силами и делает грамотного священника. Если священник не опирается на народ, допустим, только подчинен строгой власти епископа, народ просто не будет его любить. Неуважение к епископу, к архиерею, ведет священника в ересь и воровство. Недостаточность образования, переизбыток, условно говоря, духовностью, но мы не знаем, что это за духовность. Может, в ней имеется в виду артистизм, это очень заходит сильно, влечет за собой опасность младостарчества, когда за какими-то жестами, за какими-то непонятными благословениями, не имеющими смысла, подразумевается только лишь одно – получение власти над людьми. И, наконец, образование является тоже важнейшим кластером в жизни священника. Недостаток образования не позволит ему красиво говорить проповеди, доходчиво говорить проповеди. Переизбыток образования, пренебрежение стороной духовной рождает в нем просто скучный прагматизм. Поэтому содержание баланса для вас, будущих священников, очень даже важно и необходимо.